«Витька, выходи гулять!» – проорал озорной мальчишеский голос в домофонную трубку. Ответ не заставил себя долго ждать. «Иду!» «Мам, меня Женек зовет, я побежал!» Было понятно, что первая часть реплики обращена лучшему другу, а вторую Виктор кричал, на бегу бросая трубку. Стояла весьма жаркая весенняя погода, поэтому вопрос гулять или не гулять даже не стоял. Столько луж еще не изучено, столько бумажных корабликов не запущено. А смотреть, как просыпается природа. Разве было в целом мире что-то увлекательнее этого? К счастью, родители такую любовь к дикой и необузданной природе только поощряли. Старший брат Вити был заядлым геймером и домоседом, которого нужно было еще постараться выгнать из дома. А вот малой, к невероятному облегчению родителей, дурные привычки не перенял. Поэтому любые, даже самые дикие пожелания, связанные с улицей, воспринимались на ура. Ко всему прочему, ребятам невероятно повезло с местом проживания. Их семьи поселились на самом краю города в одном из старых районов. Здесь крохотные частные домишки соседствовали как с крупными торговыми центрами, так и с практически дикой и неисследованной местностью – лесом. Да, буквально через несколько домов от их двора начиналась самая настоящая лесополоса. Хоть она и была искусственно высажена, размеры посадки впечатляли. Чтобы пересечь лесной массив пешком, потребовался бы не один час. И несмотря на то, что родители любили вспоминать, как в молодости ходили туда на пикники и на лыжи, сейчас это место популярностью не пользовалось. Взрослые утверждали, что там может быть опасно, а забредать глубоко не следует. Молодежь, конечно, не верила. Ну что может таиться такого страшного среди деревьев? Местные маньяки? Дикие звери? Максимум, кого там можно было встретить, это заблудившихся школьников, распивающих спиртное втайне от строгих родителей. «Беги, только ботинки старые надень, на подошве, а то знаю я вас. Опять придешь с насквозь промокшими ногами, а потом с температурой сляжешь», — крикнула мама из кухни. Она была занята крайне важным делом, размораживала холодильник. Этот негодяй умудрился на днях бессовестно отключиться и потечь, а прошлогодние заготовки как-то надо было спасать из морозилки. Пришлось в срочном порядке вооружиться поваренной книгой, обложиться заморозками и кашеварить, одновременно отколупывая крупные куски льда. Разумеется, все это сопровождалось просмотром любимого шоу по телевизору. В общем, дело было не впроворот. Следить за сборами сына на прогулку совершенно времени не хватало. «Ушел!» — крикнул мальчишка, уже закрывая за собой дверь. Если мама заметит, что он опять без подштанников, точно всыпет ему по первое число или вообще никуда не отпустит. Приходилось торопиться, что есть мочи. Настоящие мужчины ведь не носят колготок. Значит, и ему не следует, а то снова весь двор насмех поднимет. Последующие 2,5 часа пролетели словно одна секунда. Ребята были знакомы с самого детского сада, поэтому для создания комфортной обстановки им вообще не был никто нужен, кроме друг друга. Да и вообще, для остальных ребят в дворе они были какими-то странными представителями нынешнего поколения. Не сидели в телефонах, не курили, чтобы показаться круче, да и вообще почти ни с кем больше не общались. И тут Витька в очередной раз предложил: «Пошли к лесу, темнеет уже, мама с окна не увидит, что мы сбежали, повеселимся там наконец». Предложение было воспринято с большим энтузиазмом, и уже спустя пару минут оба парня бежали со всех ног в сторону лесопосадки. Обычно там почти никого не было, поэтому ребята и любили это место. К тому же рядом стояло несколько заброшенных и недостроенных домов, а в таком месте даже в банальную войнушку играть куда интереснее, чем на детской площадке с карапузами. Эх, сколько счастливых и беззаботных вечеров они там провели. В одном из зданий на 3-м этаже у них даже был оборудован собственный штаб-шалаш. К счастью, малышня сюда залезть не могла, да и дворники ленились заглядывать.
Поэтому ребятам казалось, что у них есть личное тайное убежище, скрытое от чужих глаз. Они приходили сюда, когда им было грустно, бежали со всех ног, если хотели поделиться друг с другом новостями, прятались от сверстников и ребят постарше. Вот и сейчас они с удобством устроились на старом прожженном кем-то матрасе и начали с интересом выглядывать за территорию. У дома были частично побиты окна, а в этой комнате, казалось, стекол вообще никогда не было. Так что заниматься осмотром местности было максимально удобно. «Смотри, Жень, там в кустах кто-то копошится. Видишь?» — сказал Виктор, неопределенно махнув рукой в правую сторону. Друг заинтересованно заозирался вокруг, но так никого и не заметил. «У меня зрение не такое острое, ничего не вижу», – пожаловался он. Очков мальчишка не носил из стеснения, но имел близорукость уже несколько лет. «А ну, пойдем глянем, кто это тут к нам пожаловал?» – смело заявил Витя. И если его друг никогда не отличался жаждой приключений, то сам Виктор, наоборот, просто обожал влипать в неприятности. Если он увидел что-то любопытное, ни одна сила в мире не могла ему помешать. И не было ему никакого дела до того, что задуманное может быть опасным, когда перед глазами что-то стоящее. Жене приходилось лишь со вздохом следовать за другом и надеяться на лучшее. Парни быстро спустились на первый этаж, а когда вышли на улицу, то просто глазам не поверили. Тут уже Женьке было не отмазаться плохим зрением. Перед ними явилась такая картина, не заметить которую мог только слепой. А уж почувствовать запах тем более. На самом краю леса дымилась огромная куча мусора, а вокруг нее гигантской огненной радугой во все стороны разбегался настоящий пожар. В первые минуты мальчишки просто обомлели. Они даже не переглядывались, а просто стояли как скопанные и, казалось, думали об одном и том же. Нам это снится или все происходит на самом деле? Только когда Женек начал кашлять, друг выпал из оцепенения и сдвинулся с места. Это же кошмар! Нам надо бежать, надо помочь, надо кому-то сообщить!» – встрепенулся парень, топчась на месте и боясь подойти даже на пару метров поближе. А как назло, именно в этот день солнце светило особенно ярко, высушив почти все лужи в округе. Да и ветер, разгулявшийся к вечеру, не оставлял ни единого шанса огню потухнуть самостоятельно. «Вот он!» — крикнул Женя, увидев движение поблизости. Витя проследил за его взглядом и понял, что это именно тот парень, которого он заметил изначально. Сомнений не оставалось. Девчонка не надела бы шапку такого камуфляжного оттенка. «Эй, ты! Не видишь, тут пожар! Беги!» — закричали ребята в сторону загадочной фигуры. Но тот парень их, казалось, не слышит. Он было обернулся, что-то крикнул им, махнул рукой, но с места двигаться явно не желал. Мальчишки даже не расслышали его слов. И еще несколько раз что-то крикнули в ответ, в надежде, что тот отзовется. «Я понял, это он пожар устроил. Чего мы его тут спасти пытаемся? Надо взрослых звать. Пусть они и разбираются, что к чему», — авторитетно заявил Витя, после чего схватил друга за руку и уверенно направился в сторону дома. «Бежим!» — ответил ему Женя, и они побежали так быстро, как даже на футбольном поле не носились. Как назло, по пути вообще не встретилось ни единой души. И куда же подевались все эти взрослые, когда они так сильно нужны? Разве никто не видит, что происходит? Разве они не чувствуют, какая приближается беда? Даже во дворе, где обычно гуляет молодежь, почти никого не было. Они так запыхались, что пришлось остановиться и отдышаться, прежде чем рассказать, что же на самом деле случилось. Женя пытался сбивчиво изложить суть бабулькам, которые сидели возле подъезда. Они даже не поверили поначалу, отшучивались, мол, странные игры нынче у молодежи. То из палок по голубям стреляют, теперь вот пожар придумали. «Да вон дым, не видите, что ли? Я не шучу», — уверял Женя, показывая в сторону леса и делая круглые глаза. Ему казалось невероятным, что эти старики не поверили ему с первой же секунды.
Ну кто вообще будет шутить такими вещами? Ему же не 5 лет. Ах ты, батюшки, и правда дым. Сергеевна, у тебя телефон? Звони пожарным. Заухала самая расторопная старушка. Витька же зря времени не терял. Пожилое поколение во дворе его не слишком жаловало из-за множества проказ в прошлом, поэтому мальчишка решил сразу бежать к родителям. Возможно, они и будут ругаться, что он так далеко ушел от дома, но зато сразу поверят и успеют на помощь. Родители у парня были мировые, и хоть работали они на самой обычной работе, отдых предпочитали максимально активный, особенно в молодости. Постоянно ходили в походы, сплавлялись на байдарках, лазили по горам. Батя даже когда-то с парашютом прыгал. Этим Витя особенно восхищался и просто мечтал пойти в парашютную школу, когда появится такая возможность. Отец как раз недавно пришел с работы, даже поужинать не успел. «О, малой, ты сегодня рано как-то, хвалю, проголодался? Мама нам тут голубцов наготовила, еще горяченькие». Отец встречал любимого сына с улыбкой на лице и набитым ртом. «Папа, папа, бежим, там пожар! Скорее, бежим!» Что было сил, заголосил Виктор. Вообще, он всегда был эмоциональным пареньком, но в таком возбуждении своего сына отец не видел, даже когда на день рождения подарил ему новенький самокат. «Пожар? Где пожар?» Из ванной комнаты выглянула возмущенная мать. Оба родителя не были до конца уверены, что это страшное слово им не почудилось. Что там могло гореть на улице? Неужто? В лесу, лес горит, там парень этот и огонь, много огня. Взбудораженно продолжал мальчишка размахивать ручонками и трясти отца за рукав домашней кофты. «Папочка, скорее бежим, пожалуйста!» — сделал он умоляющие глаза. Отцу не нужно было повторять 2 раза. Вспомнив военные времена, он запрыгнул в уличную одежду чуть ли не за секунду, чмокнул жену и уже был готов выходить. «Стойте! И куда вы?» – спросила женщина. Было видно, что она тоже готова сорваться с места, но пока держится, пытаясь разработать хоть какой-то план. Ну и что толку, если они сейчас все туда прибегут? Да хоть вся улица соберется. Что они будут делать? Дуть на огонь или воду из лужи черпать? Звони пожарным, я хоть ведра возьму. Вдруг решил все отец и полез в кладовку. Уже через пару минут они с сыном выходили из подъезда, где и встретили до смерти перепуганного Женьку, окруженного старушками. Вокруг уже творился полный бедлам. Кто-то хватался за сердце, другие бегали и панически причитали. Несколько человек одновременно пытались дозвониться до спецслужб. Казалось, за считанные мгновения не то что один дом, весь район встал на уши. Непонятно как, но новости распространялись с поистине астрономической скоростью. Но все было просто. Во-первых, Женя не терял времени зря. А во-вторых, появились и другие очевидцы происходящего. Над домами возвышался уже вполне приличный столб черного дыма, который нельзя было перепутать с выхлопами или выбросами с завода. В воздухе витал едва уловимый аромат жженого пластика и еще чего-то трудноопределяемого. А когда компания обошла соседский дом, стало ясно, что ребята стали далеко не единственными свидетелями пожара. Огонь уже настолько распространился, что даже издалека можно было увидеть яркое красное пятно на фоне темного леса. «Что вы вообще там забыли? Скажи мне. Ради всего святого, сын?» – спросил отец на ходу. Несмотря на все Женькины возражения, его не отправили к себе домой. Пусть уже его собственные родители решают, как им дальше быть. Тащить парня к огню или отсиживаться дома. Мало ли что. Отцу Вите хотелось помочь, а не следить весь вечер за оравой детей. Он немного сожалел, что и сына с собой потащил, но понимал, что тот просто не сможет остаться в стороне. «Пап, мы просто играли неподалеку, честно, в сам лес не ходили», — ответил сын с максимально честным взглядом. «Если я узнаю, что это вы устроили, вам точно не поздоровится», — строго сказал мужчина, быстро взглянув на собственного отпрыска.
Очевидно, что мальчишки оказались на месте одними из первых, если не вообще самыми первыми. Логично было бы предположить, что они как-то замешаны в этом пожаре. Но отец всегда считал своего сына разумным человеком, несмотря на его чудачества и проказы. Он очень надеялся, что малой не имеет к этому ужасу никакого отношения. «Папа, ты что? Это не мы, клянусь тебе. Мы там были, но мы ничего не делали. Блин, да у меня даже зажигалки нет», — возмущенно возразил сын. До этого момента он даже не задумывался, что такие обвинения могут последовать, и думал, что уж отец-то точно про него такого не подумает. «Я надеюсь, сын». Одного взгляда на мальчишку было достаточно, чтобы папа убедился, что малой тут ни при чем. «Это все тот парень, в шапке!» — вдруг воскликнул Витя неуверенно. «Что еще за парень?» — невзначай спросил отец. На самом деле, сейчас это не казалось важным. Парень и парень. Теперь-то уже с последствиями нужно разбираться. Он на улице был, мы его с Женей видели. Что-то в кустах прятал или искал, я точно не понял. Прямо у самого леса. А потом и пожар появился. Мы даже не поняли, как это произошло, сбивчиво рассказал Витя. На этом разговор о виновниках был завершен. Они все ближе приближались к огню и даже как будто чувствовали его жар, хотя на таком расстоянии это было невозможно. К удивлению парня, отец подбежал к крайнему жилому дому и принялся откручивать какой-то кран возле одного из подъездов. Еще больше пацан поразился, когда оттуда хлынул мощный поток воды. «Ага, работает еще», — гордо заявил мужчина, подставляя ведра. «Так вот, для чего он их взял», — сообразил сын, а затем взглянул на разгорающееся пламя. «Сколько же ведер понадобится, чтобы такую махину затушить?» Но, к счастью, его папа был не единственным, кто до такого додумался. То и дело к трубе подбегали незнакомые люди с различными емкостями, тоже решившие внести свой вклад в общее дело. Толпа собралась гигантская, что и говорить. Работали тоже слаженно, даже устроили некое подобие живого коридора и передавали друг другу бутылки с ведрами. Один из жильцов даже притащил из кладовки шланг и пытался подключить его к собственному крану, но его длины категорически не хватало. К сожалению, большого успеха все действие не возымело. Да, жители старались, но обуздать буйство стихии самостоятельно им было не по плечу. Зато это могли сделать пожарные. За считанные минуты им поступило такое количество звонков от обеспокоенных людей, что машины оказались на месте уже через 20 минут. Практически рекорд, если учитывать, что им пришлось ехать с другого конца района. Тут уже работа пошла куда успешней. Ребята размотали рукава и принялись уничтожать полыхающий огонь потоками воды. Работа спорилась, мужчины старались как могли и даже добились некоторых успехов. Они начали тушение одновременно с нескольких сторон, пытаясь замедлить распространение огня как могли. Простых жильцов вежливо попросили разойтись по домам, чтобы они не мешали работе профессионалов. Ну еще бы, такая огромная толпа. Люди то и дело пытались вмешаться. Кто-то, как ему казалось, раздавал ценные советы, но уже к ночи большинство жителей разошлись по домам. Остались только самые стойкие, которым просто необходимо было обсудить происходящее. Особенно их волновала причина, по которой вообще произошло возгорание. Не специально ли их район задумали спалить дотла? Тут-то и вставили свои 5 копеек мальчишки, своими глазами видевшие начало возгорания. Им пришлось несколько раз подробно описать увиденное разным людям. Не забыли ребята упомянуть и загадочного паренька, который оказался рядом с местом возгорания. Особых примет не было, поскольку лица они не разглядели, да и голоса не расслышали. Сказали только, что на вид он был на 2-3 года старше их самих, был одет в простую черную куртку с джинсами. Единственная особая примета – камуфляжная шапка. Да, таких, наверное, был целый миллион, но шапка уже была зацепкой. А потом в толпу вбежала женщина, у которой пропал ребенок.
Оказалось, что она так и не смогла до него дозвониться. Потом бегала, спрашивала по друзьям, и только к ночи додумалась прийти сюда. На месте парня никто не видел, зато она признала описанную шапку. Такая, с синим и фиолетовым, с надеждой в глазах она допрашивала мальчишек. Да, вроде бы. Уже темнело, огонь начался, было некогда разглядывать, отвечали они. С перепугу она бросилась к самой стене огня и начала кричать имя сына. К счастью, ее остановили, оттащили и вразумили. «Вы никому там не поможете, только сами сгорите!» — кричал на нее какой-то мужчина. Женщину тут же окрестили виновницей всех бед. Единогласно жрецы решили, что именно ее сын поджег лес. Да и стоит ли их винить? Как вы детей воспитываете? Уму непостижимо. Что он там вообще делал один? Кричали жители. Да он точно малолетний поджигатель, без вариантов. Я тут весь вечер ведра ношу, и все из-за этого пацана бревного. Не зря он пропал, точно вам говорю, набедокурила в кусты. Город вам этот ужас не простит, слышалось со всех сторон. Она и сама понимала, что ситуация не из приятных. Мальчишке было всего 12, ума еще мало. Но он бы ни за что на такое не решился, она точно знала. Разве что случайно. Но как такое может быть случайно? К тому же сын всегда отличался хорошим поведением. Да и вообще был маминым любимчиком, никогда за ним не было замечено ничего подобного. Ох, а у нее еще двойня, совсем крохи, только говорить учатся. Их же у нее отберут, если окажется, что старший брат такое натворил. Да что там говорить, ее и соседи сосвету живут, вон какие агрессивные. У матери в глазах стояли слезы, оставалось только молиться, чтобы все закончилось хорошо. До самого утра она простояла рядом с пожарными, надеясь, что рано или поздно увидит любимого сына в живых, мечтая, чтобы вся эта история вообще не была с ним связана, что он просто ушел в гости или еще куда-то, да хоть из дома сбежал. Почти сутки велось храброе сражение с огнем с переменным успехом. Под конец, когда уже казалось, что пламя вот-вот перекинется на жилые дома, власти одобрили использование пожарного вертолета, который добавил последний аккорд в битве со страшной стихией. Как только стало возможно, на поиск мальчишки выдвинулись и спасатели. Жители ближайших домов, несмотря на всеобщее возмущение, тоже поучаствовали в поисках, ведь в лесу мог оказаться кто-то еще, кому потребовалась бы срочная помощь, и его нашли. Мальчишка лежал на небольшой полянке, окруженной деревьями. Он настолько сильно надышался дымом, что потерял сознание. Но, к счастью, спасатели и медики вовремя подоспели, чтобы его здоровью не был нанесен непоправимый удар. А когда его подняли и увезли, оказалось, что мальчишка своим телом заслонял щенка с двумя бельчатами. Эта картина лежащего на земле пацана, обнимающего животных, казалась такой сюрреалистичной в общем ужасе и хаосе, что люди ни за что бы в нее не поверили, если бы не увидели собственными глазами. У парня слегка обгорела одежда, но в остальном и он, и его питомцы были в полном порядке. Уже после всего он рассказал матери и спасателям свою версию происходящего. Оказалось, что он играл со щенком во дворе одного из заброшенных домов. И все было здорово, пока собака вдруг не бросилась бежать в сторону леса. Мальчишка, конечно, кинулся за ней как раз в те кусты, где его и увидели мальчишки. За ветками оказался небольшой овраг, откуда и распространился огонь. Мальчишка пытался потушить его своими силами, но не смог. А собака рванула еще глубже в лес, так что пришлось идти за ней. И я тащу ее, а она упирается. А потом я увидел, что она носом тычет в кучу листьев, в которых и сидят испуганные бельчата. Я просто не смог бросить их тут одних. А когда попытался вернуться, вокруг уже был только огонь, не прорвешься. Пришлось уйти еще дальше в лес, чтобы им шубки не подпалить, смущенно проговорил он. Было видно, что парень стесняется, да и вообще винит себя в произошедшем.
А вдруг был шанс потушить все в самом начале, но он не смог. Зато нашел безопасное место и оберегал зверей до последнего. С этого момента он стал героем всего района. Казалось бы, ничего особенного, просто спас животных, но жители так прониклись этой историей, что ставили его в пример другим детям. Даже сам мэр приезжал наградить парня и с гордостью сжал ему руку.